Замена сайлентблоков, балки, Kia Rio. Откручиваем болт сайлентблока. Эти вот две гаечки. Откручиваем тормозную трубку. И откручиваем тросики ручника. Не забываем полностью открутить датчик АБС. Вот наш сайлентблок. Втулка уже вылетела. Заколачиваем вот так вот специнструмент. Так скажем, выпрессовываем. Вот таким образом. Зачищаем здесь и смазываем. На сухую же никто не вставляет. Смажем все. Выставляем сайлентблок вот таким вот образом. Вон меточка. Вот она. Берем шпилечку, 2 ключа, вручную его прессуем. Первый дома. Не забываем протягивать болт сайлентблока балки.